Каждое утро в офисе крупной компании начиналось с привычных звуков: шелест бумаг, телефонные звонки, приглушенные разговоры. Но за всей этой суетой оставался незамеченным один человек. Мария, наша уборщица, каждую ночь оставляла офис в идеальной чистоте. Ее маленькая фигура скользила между столами, пока сотрудники обсуждали свои дела, порой даже не замечая ее присутствия. Она была невидимой, словно тень. Но это ее устраивало. Мария не могла говорить, но это не мешало ей понимать все, что происходило вокруг. Ее острый ум замечал ошибки в работе сотрудников, особенно в документах бухгалтерии. Каждый вечер, оставаясь наедине с типами отчетов, она изучала цифры, диаграммы и таблицы. Казалось, это было ее тайным хобби. Но на самом деле у нее была своя цель. Ее жизнь всегда была связана с математикой. В детстве она проявляла блестящие способности к числам и анализу, но болезнь лишила ее голоса и разрушила мечты о карьере. Она устроилась уборщицей в крупный офис, чтобы просто выжить, но любовь к цифрам и страсть к деталям остались с ней. Каждый раз, когда Мария замечала ошибку в отчетах, она не могла пройти мимо. Она знала, что даже малейший просчет может привести к серьезным последствиям для компании. И хотя никто ее не просил об этом, она осторожно вносила изменения, чтобы все соответствовало нормам. Каждый вечер, когда сотрудники покидали офис, оставляя свои столы в хаотичном состоянии, наступало ее время. Мария, немая уборщица, шагала по пустым коридорам, тихо делая свою работу. Ее движения были точны и аккуратны, словно она занималась не просто уборкой, а чем-то более важным. Ее жизнь казалась простой и ничем не примечательной, но на самом деле в тени ее молчаливого существования скрывалась тайна, которая однажды потрясла всех. Потеря голоса из-за тяжелой болезни сделала ее чужой даже для собственной семьи. Однако она никогда не считала себя слабой. Вместо слов она училась выражать себя через действия. Математика стала ее утешением, ее языком. Еще ребенком она могла часами разгадывать сложные уравнения, анализировать графики и находить закономерности там, где другие видели только хаос. Но жизнь распорядилась иначе. Потеря родителей, отсутствие поддержки и жестокая реальность вынудили ее отказаться от мечты стать аналитиком. Она устроилась уборщицей в крупной компании, чтобы просто иметь возможность выживать. Однако ее талант не угас, он лишь затаился, ожидая подходящего момента. Каждый вечер, оставаясь одна в пустом офисе, Мария находила успокоение в чужих документах. Никто не замечал, как она изучает отчеты, оставленные на столах. Ее острый ум легко выискивал ошибки в данных. Это было ее тайной игрой — исправлять то, что другие упускали. Она знала, что ее труд останется незамеченным, но это ее не беспокоило. Для нее было важно лишь одно — сделать все правильно. Однажды, просматривая документы в бухгалтерии, Мария обнаружила нечто странное. Среди привычных таблиц и графиков затесались данные, которые явно не должны были там находиться. На первый взгляд, это выглядело как обычная ошибка, но чем больше она вникала, тем яснее становилось, что дело намного серьезнее. Мария не могла просто оставить это. Она аккуратно исправила данные, чтобы привести отчет в порядок, но на следующий день, когда вернулась на работу, заметила, что документы снова изменились. Кто-то продолжал вносить ошибки, и теперь это выглядело как намеренное действие. Ее спокойная жизнь начала меняться. Она стала замечать, что некоторые сотрудники странно на нее поглядывают, словно подозревая что-то. Однако ее молчание и привычка оставаться в тени играли ей на руку. Никто не мог подумать, что именно она, немая уборщица, могла разбираться в сложных бухгалтерских схемах лучше, чем профессионалы. Со временем Мария поняла, что оказалась втянута в нечто большее, чем просто работа. Ее исправления начали влиять на важные решения компании, и когда в офисе начались разговоры о предстоящих переговорах с крупными партнерами, она почувствовала, что ее вмешательство может сыграть решающую роль. Но тогда она еще не знала, что ее тайна будет раскрыта самым неожиданным образом. Когда в компании началась подготовка к важным переговорам, атмосфера заметно изменилась. Руководство стало требовательнее. Сотрудники проводили вечера за своими рабочими местами, обсуждая стратегии.
Мария, как всегда, была в тени, наблюдая за происходящим. Она понимала, что от этих переговоров зависит будущее компании. Вечерами, убирая кабинеты, она невольно слышала фрагменты разговоров, которые помогли ей собрать общую картину. Оказалось, что партнеры подозревали компанию в махинациях с финансами. И если бы переговоры провалились, фирму могли бы обвинить в нарушении закона, что могло привести к закрытию у всех сотрудников. Мария почувствовала странное смешение эмоций. С одной стороны, это было не ее дело, с другой, она уже стала частью этой истории. Пусть и незаметной, ее привычка исправлять ошибки не прошла бесследно. Некоторые из ее правок в отчетах привели к тому, что данные выглядели более правдоподобно, но проблема скрывалась глубже. Однажды поздним вечером Мария наткнулась на папку, забытую в одном из кабинетов. Внутри были копии договоров и электронные письма, которые раскрывали детали схемы, о которой она догадывалась. В этой схеме участвовали несколько сотрудников, но главную роль играл человек, которому она меньше всего доверяла, начальник финансового отдела Виктор. Он всегда выглядел уверенным, но его манера держаться вызывала у Марии настороженность. Не выдавая себя, она начала действовать осторожно. Сначала она скопировала документы на флешку, которую хранила в своем кармане. Затем написала на бумаге подробное описание схемы, добавив примеры ошибок и исправлений, которые находила в отчетах. Но неожиданно Виктор заметил ее действия. В одну из ночей он остался в офисе дольше обычного и застал Мрию за его столом. Ее сердце застучало быстрее, но она попыталась сохранить спокойствие. Виктор подошел ближе, его взгляд был холодным и недоверчивым. Он задал несколько вопросов, но, не услышав ответа, лишь усмехнулся. «Ты ведь не моя, правда?» «Значит, мне нечего бояться», — произнес он, уходя. Однако Мария знала, что ее время истекает. Она должна была действовать быстро, пока Виктор не уничтожил доказательства. В тот же вечер она оставила письмо на столе у генерального директора. На следующее утро офис был в смятении. Документы, предоставленные Марией, вызвали резонанс. Руководство немедленно начало внутреннее расследование. Во время переговоров Виктор пытался играть свою роль, но партнеры заметили несоответствие в его объяснениях. Документы, представленные генеральным директором, полностью разрушили его планы. Виктора уволили, и компания смогла сохранить репутацию. Когда все закончилось, генеральный директор вызвал Мрию к себе в кабинет. Он долго смотрел на нее, пытаясь понять, как простая уборщица смогла спасти компанию. Затем он протянул ей лист бумаги. Это было письмо с предложением о работе. «Мы видим ваш талант. Хотите стать частью нашей команды аналитиков?» Мария взяла лист. Ее глаза наполнились слезами. Впервые за долгие годы ее труд был замечен. Мария тихо вошла в офис в очередной поздний вечер. В этот раз воздух был напряженнее, чем обычно. Все знали, что переговоры с партнерами близятся, и каждая ошибка может стоить компании всего. Она снова молча начала убирать кабинеты, собирая бумаги и вытирая столы. Но чем больше она находила, тем более настороженно становилась. Все выглядело не так, как должно быть. То, что она раньше считала случайными ошибками, теперь казалось чем-то более зловещим. Она знала, что ей не следовало вмешиваться в чужие дела, но когда каждый вечер, оставаясь одна в пустых кабинетах, она слышала обрывки разговоров, а затем видела странные данные в документах, ей было невозможно оставаться в стороне. Отчеты, которые она просматривала, скрывали нечто большее, чем просто ошибки в цифрах. То, что она несколько раз пыталась исправить, было чем-то неладным, и эти детали цепляли ее внимание. Особенно подозрительна была работа Виктора, начальника финансового отдела. Он всегда был молчалив и спокоен, его уверенность иногда заставляла ее чувствовать неуверенность. Мрию всегда смущала его манера держаться, когда он заходил в кабинет. Казалось, он мог сразу заметить любую деталь, которая могла бы выдать ее присутствие. В ту ночь, когда она обнаружила в одном из архивных ящиков папку с договорами, Мария поняла, что ее подозрения подтвердились. Внутри папки оказались документы, которые раскрывали сеть финансовых махинаций. Виктор был главным организатором,
а Мария уже не могла оставаться беспомощным свидетелем происходящего. Некоторые ошибки, которые она исправляла, были преднамеренно внесены им. Он скрывал следы крупных переводов, которые оставались незамеченными. Но что могла сделать она, простая уборщица? Как донести информацию без того, чтобы ее сразу заметили, и главное, как избежать того, чтобы все, что она знала, не оказалось уничтожено Виктором? Она начала действовать осторожно. В том же кабинете, где она нашла документы, Мария обнаружила забытую среди бумаг флешку. Не раздумывая, она скопировала все файлы на нее, храня их в кармане. Сначала она написала подробное описание схемы и приложила к нему примеры ошибок в отчетах, которые она находила. Все это выглядело слишком очевидно, чтобы можно было не заметить. Но несмотря на осторожность, Мария чувствовала, что время на исходе. Однажды Виктор остался поздно в офисе. Он не сразу заметил ее, но Мария поняла, что он что-то заподозрил. В тишине ночного офиса он подошел к ней, и его взгляд был холодным и настороженным. «Мне нечего бояться», — произнес он. Мария не ответила, она держала себя в руках, хотя сердце ее бешено колотилось. В тот момент ей было страшно, но она знала, что ее молчание — это ее сила. Виктор не мог догадаться о ее планах. Когда он ушел, Мария не теряла времени. Тот вечер стал решающим. Она оставила письмо на столе у генерального директора. Документы, которые она передала, были тщательно скрыты, но достаточно очевидны, чтобы их заметили. На следующее утро в офисе царила суматоха. Все были встревожены тем, что происходило. Генеральный директор, внимательно изучив информацию, немедленно начал расследование. В этот момент, когда переговоры с партнерами продолжались, Виктор пытался скрыть свою тревогу. Он все еще надеялся, что сможет убедить всех в своей правоте, но партнеры, почувствовав неладное, начали задавать ему вопросы, на которые он не мог дать уверенные ответы. Когда генеральный директор представил документы, сразу стало ясно, документы, которые предоставила Мария, разрушили его планы. Не прошло и нескольких дней, как Виктора уволили. Он пытался оправдаться, но все его слова звучали пусто. Компания смогла сохранить свою репутацию, и переговоры завершились успешно. После того, как все завершилось, генеральный директор вызвал Мрию к себе в кабинет. Он внимательно смотрел на нее, пытаясь понять, как обычная уборщица могла спасти компанию. «Мы видим ваш талант», — сказал он, протягивая ей лист бумаги. «Хотите стать частью нашей команды аналитиков?» Мария почувствовала, как в глазах у нее начали появляться слезы. Она взяла лист, но не могла поверить, что это правда. Все, чего она добивалась, наконец-то стало реальностью. Ее труд был замечен. В тот момент, когда она выходила из кабинета генерального директора, она понимала, что этот момент стал поворотным в ее жизни. То, что когда-то было для нее лишь работой, теперь превращалось в возможность стать важной частью чего-то большего. И хотя она оставалась в тени, теперь ее голос был услышан.